Меня разбудил телефон. Здорово, Грубас. Не узнал? Пока нет. Но, видимо, должен. Это Бобик, Бобко. Мы с тобой в одном классе учились, помнишь? Я в Москве сейчас проездом. Мне Джордж дал твой телефон. Привет, Боб. Бобика я не видел с самого нашего выпускного. То есть уже больше 30 лет. Особенно неудобно было то, что я давно забыл его имя. Хотя, видимо, и он моего не помнил. Грубас, а как у тебя со временем? Я до самолета весь день свободен. Через 2 часа мы уже сидели в маленьком кафе и заказывали шоколадное мороженое. К сожалению, лысого потолстевшего Бобика я узнал гораздо раньше, чем он меня. Оказывается, годы и со мной изрядно поработали. Кто бы мог подумать. Боб оказался могучим германо-итало-французским бизнесменом, да еще и голландским подданным. Женат, 3 детей. А на детской теме его и понесло. Ну как? Как их воспитывать? Даешь ему, все жилы из себя тянешь, а он вдруг заявляет: «Папа, моя Ауди уже 5-летняя. Все друзья косо смотрят, сколько я еще буду на ней ездить». Не, тут представляешь, пацанчику 20 лет, и он нос воротит от 5-летней Ауди. Грубас, ну почему? Почему моя мама с 3 классами образования, еще и без мужа, сумела меня воспитать, а я своего не могу? Хотя жили мы в такой нищете, что жутко вспомнить. Помню, летом все каникулы ездил я с мамой на работу, и помогал я там ящики таскать. И не просто ездили в трамвае, а строго, чтобы в разных вагонах. Помнишь, были такие чехословацкие? А если подходил старый с гармошкой, то мы с мамой в него даже не садились и ждали, когда придет с отдельными вагонами. Залезали и становились. Мама в конце первого, а я в начале заднего. Так и смотрели друг на друга через стекло, не отрываясь, как шпионы. А ехать, между прочим, далеко. От Яновского кладбища и аж до Лычаковского. От Шевченко до Погулянки. А ты знаешь, почему так делали? Ну почему? Копейки экономили, вот почему. Туда 2 раза по 3 копейки и столько же обратно. А когда, например, к маме в вагон заходили контролеры, то она рукой показывала мне знак компостера. Я быстро клацал 2 талончика и перебегал на остановке к ней. А она в это время делала вид, что копается в своей сумочке и ищет билетики. И если день был удачный, без контролеров, то мама мне всегда отдавала эти 12 сэкономленных копеек. И я был счастлив. Не то, что этот Ауди у него 5-летняя. Даже разговора нету, чтобы к бабушке в больницу съездить. Да ну и хрен с ними. Боб, слушай, а я ведь помню твою матушку. Видная женщина, у нее еще вроде такие красные сапоги были. Точняк были. Передам от тебя привет и скажу, что ты помнишь ее красные сапоги. Маме будет приятно. А как она? Здорова? Нормально? Жива, но со здоровьем не особенно. На днях был приступ, в больничку забрали. Она рядом со мной давно живет. Ей квартирку в Амстердаме прикупил, но вот свою львовскую продать все не хочет. Ну, село. Ну да и пусть, раз ей так спокойнее. Надеется, что когда-то еще свой Львов увидит. А кстати, к чему я детство вспомнил? Сейчас приезжал в больницу. Мама еще была в реанимации, меня туда не пустили, но зато подвели через стекло на нее посмотреть. А она лежит под капельницей, совсем рядом, несчастная такая. Как будто почувствовала, открыла глаза, повернула голову, меня увидела, заулыбалась. И вдруг подняла руку и раз показывает компостер, как тогда в детстве в трамвае. Я заржал на весь коридор, а слезы сами собой. Врачи смотрят на меня, как на придурка, а я ржу и плачу. Сука, вот и сейчас.